Сегодня 1 мая. У нас в гостях двое ребят из добровольческого корпуса Украины. Александр и Виталий. И мы сегодня собрались по этому поводу здесь, на Кипре. Они проходят здесь реабилитацию. Это то, чем занимается наша громада здесь, на Кипре. Мы предоставляем реабилитацию и отдых бойцам и добровольцам украинцам, поддерживающим Украину. Мы собираем своих соотечественников, проводим митинги. Громада собирает средства для помощи добровольцам, волонтерам, всем, кто не безразличен к судьбе Украины и агрессии России против нее. То есть мы за свои средства их приглашаем сюда, возим по местам отдыха. Поэтому мы можем помогать всем, кто продолжает бороться в Украине. Мы всегда открыты, наши руки, наши сердца. Это все помощь наших волонтеров. Если бы наши волонтеры сложно было бы попасть, наверное. Как тебе тут относятся? Как относятся? К истинному украинцу? <laughs> как могут украинцы относиться? Я думаю, им понравится, и они снова вернуться с хорошим впечатлением в Украину.